Сколько зим прошло, сколько весен. Самое трудное было жить без тебя. Я боялась не увидеть тебя, не услышать твой голос. Одна мысль об этом убивала меня. Я сгорала в языках пламени. Это пламя выжигало и мое сердце, Хюррем. Будто с тобой я потерял и свою душу. Словно у меня отобрали мое счастье, вырвали мое сердце. Я понял тогда, что без тебя ничто в этом мире не имеет смысла. Ни воздух, которым дышу, ни вода, что пью.